По ком вы будете стрелять? Почему вы будете стрелять? Ну стреляйте давайте Во всех стреляйте Давайте стреляйте во всех Я рошу? Я ваш рошу Это який рошу? Это кто придумал рошу? А что вы не на фронте? Почему вы не на фронте? Наши все близкие друзья воюют в окопах. А вы что бегаете тут с оружием? Вы положите оружие, вы положите оружие, перепрыгните калитку и вперед. Что? Еще раз мне. Пол Положите Я оружие. Я каждый день под наказом. Я каждый день на виду. Под каким наказом? Наказ... Вот Фух. если бы вы все развернулись и ушли, вот такого бы не было. Вы бы были с нашим Тогда народом украинским. Все. Что вы творите? Да вы хужерашки. рашки. Вы. Не спорите? Вы хуже рашки, уходите отсюда. Где этот парень? Уходите отсюда. Я вас снимаю, уходите отсюда. Уходите отсюда. Вы все равно его не заберете, можете тут не стоять. Просто уйдите отсюда. И вам в Фейсбуке, и везде поаплодируют, за что вы развернулись и ушли. Мы воюем, а когда я добровольно пошел, вы? у меня трое детей дома осталось. Вы в Володовке хлопали или, или так само проклинали? Вы со своим народом воюете. У меня трое, трое маленьких да? детей, так да. вы живой ходите, Один сын... а другие мальчики в Один могилах лежат. Один сын у меня в Серебрянском лесу, другой по минным полям. Сейчас в Ужереде. Так как вы любите? Я, я тут, потому так что у надо такой Потому что сыну надо кого-то послать. Сын просит, батя, пришли кого-нибудь, а он не ходит. Так он не придет, значит, он будет СЗЧ в конце концов. Я пойду, когда меня позовут. Я пойду, мне 55 лет, я пойду, когда меня позовут. Так понятно? что вы тут делаете, если ничего, ну, у 55 лет? Где он? Такой, 23, где он? 23, Бегать так он может, 55 лет, с оружием. А, с автоматом. А где парень? Они приехали вчера. А это за ним же ж приехали. Пошли. Пошел в Рошуку, блять, пидорасы.